А Костя? да, Слушай, там начали формировать новую исполнительную власть, я так смотрю, судя по заявлениям Аксенова, какой-то координационный совет. Надо бы чтобы самого этого кмерика нашего не забыли. И вообще людей, которые на улице. Потому что Аксенова они ему не доверяют, они могут разойтись. Ну, э, я, я тебе скажу, что я завтра рано утром туда выезжаю. Ну, позаимству. Угу. Поэтому постараюсь там как бы вмешаться в этот процесс, сколько это возможно. Надо, чтобы ребята, которые на улице, чтобы их они своих представителей делегировали туда. Вот, ну, я тебя понял. Да, вот, да ага. это... а это... Да они попробуйте. могут плюнуть и разойтись. Знаешь, есть ну, такой риск. Сергей Валерьевич, добрый день. Прием на глазе Сергеевич беспокоит. Да. А, с вас, Сергей да, да. Юрьевич, спасибо. Хотел бы сказать некоторые некоторые соображения. Да да. Значит, ну, первое, мне кажется, что вопросы по референдуму сформулированы неудачно. Смотри, ну, это не только мое мнение. Тут вот мы думаем, как их поставить так, чтобы они были однозначно понятны людям. Потому что многие просто за да, слова в составе Украины не проголосуют. Нет, а, в составе и вообще Украины и, и не собираются, то есть, как бы, голосовать. Они сегодня мы же не ожидаем, что за Украину проголосуют. Просто там же коллеги работают, тут вы высадили же там групп пять, то есть, как бы, на ну, ваших соотечественников там, с разных организаций, которые привезли, в том числе, и готовые материалы, согласованные, как бы, с Госдумой, ну, с точки зрения возможности принятия Госдумы соответствующих тоже нормативов. Ну вот как бы основная история, основная история, хочу сказать по другим регионам. Мы профинансировали, Харьков профинансировали АТС. Значит, mm -hmm. есть заявки в других регионах, я все пока притормозил, потому что пока я финансовый вопрос не решил, а в конце концов я остаюсь один на один с этими обязательно. Сейчас я уже казакам выплатил деньги, которые им десять человек обещали, но никто никуда не дал. Ну и так далее. Угу. В общем, поэтому вопрос финансовый начинает уже досаждать. Так Значит, ты говоришь, решил платили, а кто Нет. выплатил? Это... Нет, выплатил я. А ты выплатил? Он, конечно. Ну там небольшие суммы, там две тысячи, три тысячи вот такие суммы. Но у меня уже теперь заявки, вот чалом подписанные на 50 тысяч гривен лежат там. Но, Еще... Ну, надо, конечно, с этими... Давай, тогда надо составить э, тебе все эти сметы расходов, я этим а. отдам, пусть они с, с ней работают. Да. да. Потому что, когда ты приходишь Почему? вот так вот к этому товарищу, я просто знаю, он тебя смотрит, как будто бы ты собираешься сейчас... Видимо, у тебя не хватает для того, чтобы третью дачу построить, поэтому ты, блядь, нарисовал тут левой рукой. Алло. Антон Александрович, привет. Что Запорожье что, что молчит? Куда они все подевались? Мы точно знаем, что у него полторы тысячи людей. Где они? Где, где казаки? Я имею поручение всех поднимать. Поднимать народ, как должен народ собраться на площади, потребовать, э, обратиться к России за помощью против бандеровцев. Э, специально обученные люди должны бандеровцев вышибить из здания облсовета. Затем должны собрать облсовет. Создать э, органы исполнительной власти и исполком областной. Ему передать исполнительную власть и подчинить милицию исполнительной власти. Ну, у меня прямое поручение руководство, Поднимать людей на Украине, там где мы можем. Значит надо выводить на улицу, вот сделать как в Харькове по образцу. И как можно быстрее. Потому что ты видишь, уже президент указ подписал. Значит уже пошла операция, уже тут сообщают, что... И военные выдвигаются, ничего не сидят. Мы же не можем силой все это делать. Мы же используем силу только для поддержки народа, не более того. А если народа нет, то какая там может быть поддержка? Слушай, ну скажи ему, что это речь очень серьезная идет о судьбе страны, и, соответственно, идет война. Нет, ждать нельзя, надо сразу. Если кто-то готов, пусть идут. Но дело в том, что они, их возможности, так сказать, на словах. А мы должны об этом знать. Значит, смотри, mm -hmm. если есть такие желающие... И ну, по крайней мере, взгляд, есть, как... есть вот Харьков и Одесса. Ну, ты их тогда, надо как-то их здесь э, зафиксировать. Ты можешь сказать их фамилии, передать? Ну, Харьков это тот, с кем мы работали, оплот. Ну, с кем ты встречался. А Одесса это Одесская дружина. Одессы, Я бы Одессы, ну, они говорят, что они держат людей на площади. Ну ладно, хорошо. Я поеду Вот, я их частично удовлетворил. Uh -huh. Но они, uh -huh. у них были гораздо большие аппетиты, и они вот время uh -huh. будоражат этими вопросами. Значит, что касается Одессы, то я думаю, что все-таки, учитывая как бы особенный характер этого города, Приемная глазия, добрый день. Девушка, здравствуйте. Меня зовут Тамара, я звоню с Харькова Сергея Юрьевича от Жилина Евгения Владимировича Соплота. Вот, да. а, а, там у них был разговор определенный, и как бы нужно получить ответ. По Харькову. Спросите, пожалуйста. Алло, Алло, здравствуйте. здравствуйте. Сергей Ильич, меня зовут Тамара, я от Жилина Евгения Владимировича с Харькова mm -hmm. Соплота. Да, да. А, по поводу сметы на людей. Um, он, мы кидали ее я, в дорогу. Я, да, я э, ваши координаты там людей, которые в том числе его, ну uh -huh. его точнее координаты отдал тем, кто у нас занимается. Ага. Uh -huh. Вот так И что на него. они на вас должны выходить. Должны выходить на него. Да. Ну на него будут выходить, да. На него. Хорошо, спасибо вам uh -huh. большое, извините. Ладно.

Алло? Сергей Юрьевич, да. докладываю. Значит, народу было очень много. То есть пишите 40 полная площадь. Значит, из этого Антона все-таки самое главное, он пригласил освободителей Верховного Совета Крыма освободить Одессу, значит, блокпосты на въезде в Одесскую область. Ну, там, во-первых, это все только начало процесса, потому что пока не собрался облсовет и не принял необходимое решение о том, что он считает власть в Киеве нелегитимной и в соответствии с рекомендацией Харьковского съезда считает... Это, облс... а, да, да. Они, на в следующ... они боятся и непонятно соберутся на следующей неделе. Так в том-то и дело, поэтому нельзя уходить, надо забирать этот облсовет, собирать его в кучу, заставлять их принимать решения. Но для этого на один день должны прилететь, если человек, чтобы четко получить инструкцию. Тем более вы мне сказали, привози. Слушай, я ситуация же развивается, я тебе скажу. В Харькове взяли уже облсовет, в Донецке взяли совет. Но нужно брать облсовет и собирать депутатов там. Все, понял. Областных. И не, и не расходиться до этого. Ну, все идет. Если вы через неделю соберетесь, там уже соберутся бандеровцы через неделю с милицией, никого не пустят. Ну, так если завтра внести людей на несколько часов, утром вы их принимаете, они возвращаются назад. Слушай, зачем им сейчас ехать? Им надо заходить в облсовет, совет, Собирать облсовет, принимать решения и потом сюда присылать гонца, если нужно. Или мы туда пошлем людей? Все понял. Не, не надо тянуть резину, надо сейчас я понимать, знаю, понял, э, э, я понял. идти на решительные действия, так как сделали в Харькове и в Донецке. Там уже совета забрали наши ребята. Все, понял. И здесь надо делать то же самое. Заходить в облсовет, и собирать депутатов. Понял. Не надо расходиться, надо идти дальше. А то, поговорили, разошлись, кончится это поражение. Алло, Сергей Юрьевич, прошу вас сказать два слова людям, которые могут. Угу. Алло, алло, Сергей здравствуйте. Юрий Юрьевич. Добрый день. Ну, знаете, я да. я, да, я, я, я Одессы, У нас есть люди, которые готовы, в принципе, действовать, но нам нужны какие-то конкретные, четкие, понятные, э, понятные рекомендации. Что, кто поддержит, будет ли у нас гарантия, что завтра не приедет сюда с Киева пару автобусов и не Значит, я могу сказать следующее. Во-первых, у нас сейчас Совет Федерации голосует, уже проголосовал указ президента об использовании Знаем, знаем. Знаете, да, поэтому это очень серьезно и вас поддержат, не волнуйтесь. Понял. Значит, второе. Нам очень важно, чтобы были обращения людей к Путину. Массовое обращение непосредственно к нему с просьбой защитить, к России значит, и так далее. Третье. Это обращение у вас уже есть на митинге. Да. Значит, да. третий момент. Нам очень важно решение облсоветов. Поэтому важно, чтобы облсовет сейчас собрался. А для того, чтобы он собрался, нужно ему обеспечить, как сделали в Харькове. В Харькове вошли люди, выкинули всех там бандеровцев, Нашли там склад боеприпасов, сейчас занимаются его обезвреживанием. И собираются и будут тоже обращаться к нашему президенту. Плюс решение облсовета о том, что не признает легитимную киевскую власть, что это власть преступная там и так далее. Вот это вот очень важный момент. Взять облсовет для того, чтобы дать Понял. возможность депутатам прийти. И их надо тоже, так сказать, объяснить депутатам, что они обязаны в этой ситуации прийти и проголосовать. Кто, кто не пришел, не приголосовал, тот предатель, значит, бандеровец, фашист и так далее со всеми последствиями. Они как народные депутаты должны взять на себя ответственность за ситуацию в Одесской области. Их, их избирал народ для того, чтобы они принимали решения. Поэтому нужно просто их, им, так сказать, понятно объяснить, что их обязанность прийти на облсовет и принять соответствующее решение. Параллельно, конечно, нужно защитить их от давления бандеровцев там, и чтобы они были уверены, что, так сказать, они в безопасной ситуации, надо, соответственно, брать все эти здания под контроль. Я вас понял. Смотрите, значит, первое, мы готовы к этому, но нам нужно понимать сроки. Сегодня мы сможем организовать. Если время до завтра у нас? Ну, теоретически есть, но лучше, чтобы к завтрашнему утру все было сделано и облсовет, так сказать, уже был поставлен перед фактом. А, то есть мы после занятия а, созываем это, сессию облсовета, правильно, приглашаем депутатов и заставляем да, их голосовать? Да, да, да. Вы их просто привозите. Так же, как делали эти. Кто там колеблется, просто брать за шкирку и привозить. Хорошо, я понял, мы тогда собираемся и, на совещание. Если кто-то не понимает, да. Хорошо, хорошо, Сергей вот, Юрьевич, ну, давай... да. Держите связь э, с э, ну, Кириллом. Кирилл. добрый день. Алло, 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 Валерий Коваров из Одессы. Мы зашли в вопрос вопрос совет. Мне нужен Сергей. Сейчас, секунду. Срочно. Алло. Алло, Сергей. Да, Мы с группой активистов прорвались на сессию. Сейчас я буду выступать. А, вы прорвались на сессию, я понял вас. Помощь, помощь, помощь. Помощь, помощь. Сейчас пытаемся оперативно решать, уже созваниваемся. Мы, ну, мы, мы, мы уже получили информацию, что мы прорвались. Хорошо.